По поводу риола, конечно, спасибо большое этому препарату. Когда я в брошюре прочитала симптомы, которые вызывают паразиты, я там увидела для себя самое главное – храп. Ну, это, конечно, относится к мужу моему. Я такая счастливая, прибегаю к нему, показываю, что это, вот это средство как раз и спасет нас. Но он человек с высшим медицинским образованием, который, конечно же, в травы вообще не верит, это прошлый век. Я ему тогда предлагаю: ну хорошо, ты что-то говорил по поводу операции на храп? Пожалуйста, вот есть средства, которые можно принимать, или операция. Он говорит: ну да, зашел в интернет, нашел операцию, ну 10 тысяч, по-моему. Я говорю, он говорит: ну надо набрать. Я говорю: я тебе добавлю, иди, дорогой, операция, классно, избавишься. Конечно, как и любой нормальный человек, он не хочет этой операции, тем более он сам, ну, бывший доктор. Вот. И он находит альтернативу клипсы от храпа. Начинает изучать эту тему, встречает фамилию, которую он знает, профессора, и что они ссылаются на него. Заходит, значит, уже к этому профессору, ищет по датам, ничего не сходится. Ну, и грамотный человек, маленькое сомнение рождает... Ой, маленькая неточность рождает большое сомнение. Конечно же, он отодвигает это для себя и принимает риол. Я была, конечно, счастлива. И действительно, 3 месяца пропив риол, вот знаете, жуткий, конечно, был храп, он в какой-то САП перешел. Я понимаю, что возраст, в общем-то, такой, что надо бы дальше пить. И, возможно, это бы дальше смягчилось. Просто сейчас вот как-то посапывает. И меня это уже радует. А вот по поводу таких вирусных заболеваний, это у меня сын простыл на работе. Вот прям не ожидали, конечно, что так настолько быстро поможет. Вечером 4 капсулы принял. Я ему сказала: через час еще, пожалуйста, 4 капсулы, спать ложись. Но он уже уснул и выпил их утром. Звонит мне с работы и говорит: мам, вот голова болела настолько сильно, ощущение было, что полная голова соплей. Боль была адская. Все прошло, здоровый. Настолько для нас вот действительно неожиданно. И когда внук заболел, ну, простыл просто, и невестка его за выходные тоже риолом практически спасла и отправила в понедельник здоровенького в садик. Тоже было очень приятно. Вот такие вот моменты. Но по поводу того, что если какая-то пища подозрительная или напиток, мы смело, ну, если в тот момент вот это уже случилось, смело используем просто риол 4 капсулы, ну, даже 2, и все отлично, все замечательно. А девочкам, знакомым говорю, что командировки, поездки, пожалуйста. Просто при мне, помню, девочку спрашивают, клиент, это мои: сделал ли ты прививки перед поездкой? Прививку ночью уже улетает, и уже делать некогда было. Возьми, говорю, баночку риола. Дай бог, чтобы не понадобилось. Но если что-то вдруг, знаешь, что у тебя просто вот заменяет полностью всю аптечку, это такое средство уникальное. И мне с благодарностью, конечно, она приехала, сказала, что всю баночку пропила, пила просто чисто как профилактику, ела и пила все подряд, и даже не переживала, что что-то случится. Я знаю, что, конечно, я себя чувствовала отлично. Средство действительно уникально. Мне много знакомых ездят с детьми, ездят сами и набирают эту аптечку прям чуть ли не чемоданами. Пожалуйста, уникальное средство риол.